Первое. А второе, если вы в это верите, мы туда хотим загнать, или мы все-таки пряник какой-то будем давать, понимаете, или принудить. И вот здесь, извините, пожалуйста, э, ну люди точно, я, я понимаю, сегодня настроение очень хорошо. И в этой связи, в этой связи давайте мы все-таки понимаем, что всю жизнь реформа это в и пряник. И добровольное решение осознанное группы людей по созданию лица. Государство должно свою миссию выполнить. А теперь, позвольте, в чем я с вами не согласен. Вы говорите о том, что вы решили этим законом проблему учета. Только что я посмотрел. Индивидуальный счетчик не является коммерческим узлом учета. Домовой счетчик будет решен. В этом, счетчик. Счетчик. В этом, Чему этом пред... законе нет. В этом, закон. в этом законе за решение властники может быть эмоциональный облик. Но я Но я, я, знали, вот я только что смотрел. Енергоефективні директива ЄС, яку підписала Україна, зазначає, що комерційний облік може бути лише на воді в будинок, а індивідуальні засоби обліку є засобами розподілу показів будинкової, але навіть на відмінність від директиви поки що в цьому законі про ЖКП написано, що за рішення власників можуть бути комерційного обліку. Я ядільна облік. готов з вами про це колосальніша проблема. Я просто хочу, чтобы киевляне поняли. Те, которые установили индивидуальные телевизионные системы, Что то по квартирам, что с ними никто не будет собираться вести расчет по этим системам. Они будут внутри дома, условно говоря, на общем и распределять. Я не говорю, ну, ну, ну каким-то другим алгоритмом. Постановите кабінету міністрів як це зараз виконувати відповідно до 630 постановы кабінету министрів. Мы же говорим о том, что мы постанову откладываем, переходим еще раз. Мы я, пишем, что давайте отдельно дискуссию проведем. Еще раз хочу сказать: вопрос учета не решил. Второе. Я полностью согласен с коллегами. Поймите, пожалуйста, нельзя же одновременно создавать регулятор и задавать у него функции, так сказать, функции для него прописывать, и впереди паровоза принимать этот закон. Это все наоборот должно происходить. Когда вы четко пропишите, как законодатели нам, какие услуги и как регулируются, какие являются конкурентами, тогда я могу с вами говорить о создании модели. Если вы это делаете наоборот, я просто скажу из того, что это просто кому-то выгодно ну, закрыть, извините, какой-то грант и, закрыть, и принять этот закон. Извините, пожалуйста. Мы не можем в этой ситуации рисковать. Теперь относительно диктата и крена в сторону управления. Логику вот я не понимаю вообще. Людям рассказывали, Жек плохой. Вы и люди, которые не могут защититься от коммунального ЖЭКа, им говорят, а вот придет частный управитель, и у него все будет хорошо. А скажите, пожалуйста, а где нам защиту? Кто орган вот этот, который будет наши вот эти вот взаимоотношения с частными управителями разрушить? Там масса неучтенных проблем. Вы убрали жилищные услуги. Убрали. Вы внесли услугу по управлению. Что такое услуга по управлению? Появляется менеджер нормальный один человек более чем достаточно все остальное он на аутсорсинге как бы заказывает вот вам эта услуга по управлению без четкого э, подписывания ответственности, без, без э, э, вызначения этих услуг. Понятно. То есть я понимаю, вы хотите в рамках рыночной так сказать, модели сам на сам оставить жильцов с частной управляющей компанией. Ну я буду сегодня, вот поверьте мне, я ну, уверен, что мы к этому еще очень долго будем идти, и мы не дойдем к этому. И относительно повышения услуг, возможно. Вознаграждение управителей включая комиссионные. Размер никем, ничем не ограничивается сверху. Страховой платеж. Договор заключается у правителя. Сумма страхового платежа не ограничена. Потребитель должен платить исполнителям услуг дополнительно плату за клиентское обслуживание по каждой услуге. Понимаете? Размер платы никем не регулирует. Внутри домовые сети нигде все-таки не определено, тоже и куда это отнесено. И об этом должен заботиться сам потребитель. Я из этого делаю вывод что суть закона одна. Открыть шлюз для частных управляющих компаний, а дальше как-то оно будет. Решение политическое, так сказать, ну и, э, так сказать, э, наше с вами, дорогие Давайте, вам не Друзья, не дружные, не коллеги. Можно я выбачу от вас, потому что открывается новая сессия Верховной Рады, я можу <свят> бути, <тому> я маю <свят> а я буду идти <свят> <с моим свят> буду очень бегать. Единственное, что хочу сказать, Що те, що зараз зазначено, це а, я вас прошу всіх прочитати і свою думку скласти до цього законопроекту, тому що те, що сказано, що сам на сам. А скажіть, будь ласка, кого із вас захистили сьогодні від комунального жертву? Меня. вас запустили. Я йому нічого не плачу. Меня кніма. Комунальне можна пожалувати пальці і що пожалувати що мертвому типа часно управляюча компанія кому защитну прокуратура в тому, що з цього законопроекте, до речі, те що ми водимо страхування, страхування обов'язкове завданої шкоди. Власником від діяльності, а обов'язкове страхування регламентується законом про страхову діяльність. І виводиться як обов'язковий фінансовим регулятором продукт, де якого визначаються дуже жорсткі вимоги. І щоби страхувати таку шкоду завдану, повірте, треба буде, щоб були вимоги і критерії для такого регулятора дуже вагомі. Велика дискусія була, що страхувати, і було якраз шкода завдана внаслідок дій або бездіяльності управителя. Тому, шановні колеги, дуже прошу вас всіх свою думку сформувати, уважно прочитавши законопроект. Стосовно, стосовно монопольних і немонопольних послуг, шановні колеги, всі монопольні послуги залишаються до вгоду в будинок. В межах будинку не є монополією, тому що власність спільне майно будинку є нашою з вами власністю. Тому ми вирішуємо, як будемо ми управляти своїм будинком і що ми будемо.